Добрый день, меня зовут Светлана Кукушкина, город Тольятти. Всех прекрасных девушек и дам я приглашаю к себе на мастерскую красоты по уходу за лицом. Пройдя этот мастер-класс, вы получите превосходный, незабываемый результат и подготовите свою кожу к осенне-зимнему периоду. Лучше один раз попробовать и понять, насколько это тебе приятно, комфортно. Кожа скажет вам за это огромное спасибо. Всем участникам мастер-класса я предоставляю скидку 10% на приобретение продукции Тианде. Найти меня можно город Тольятти, улица Гагарина, 6, офис 114, телефон для связи 8 927 898 2245. Пока-пока, жду вас в гости.